Почему стучит шаровая опора? Чтобы ответить на этот вопрос, давайте рассмотрим, из чего она состоит. Шаровый палец, корпус шарнира с заглушкой, вкладыш, защитный чехол. И с этого пыльника вся история начинается. Он теряет эластичность или, как в нашем случае, повреждается. Вода сюда попадает, вымывает смазку и происходит коррозия. Без смазки и с коррозией, когда палец работает, вкладыш начинает стачиваться и появляется люфт. А стук-то откуда? Вот сейчас не стучит. Ну так. Сейчас зажмем в тиски и дадим звуку распространиться. Покачаем еще раз. А теперь представьте, что еще пружины и вес автомобиля это все спружинивает, а потом резко разжимает, если яма, или резко сдавливает, если кочка. Я думаю, теперь понятно, откуда стук. Кстати, с рулевым наконечником почти все то же самое.